Да научимся, ты сам научился, расскажи мне. Вот сейчас шутка свои Сейчас сейчас <ш Meeting> <с climb> <tort numero> Let's go. One, two, three, four steps I take from my bed to the floor. Five, six, seven, eight. Will today be rough or will today be great? Nine, ten, eleven, twelve. Lately I've been going through hell. Thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Today's the day. Are you coming? Металлический каркас. Сейчас будем откручивать все. И куда все рама все нормально пока. А я уже даже знаю, куда кидается рама Делаю подставку для нее. то что мне надо только верхнюю получается поснимать. Две ци плашки. И там одна посередине, что даже травится Ну и сверху тут все аккуратно запечатано было. То есть у нас обтекатель с фарой. Тут, кстати, я понял, щиток надевается, если что здесь по внедорожью ездить или на треках. Так. Это у нас защита рук у нас на перья защита с парой пластика все аккуратно запечатано хорошо перья парень сейчас будем снимать тоже аккуратно прокручиваем сделай просто Да, ладно, ваша... Так, что тут у нас, короче? защита радиатора, зеркала, и тросики все, тросики, болты, жеклеры, ну и все. А, и крепление для цифр. Этих... Крикьюб. Да, у нас все. Крепление. Все. Крыло параднее. Под задним колесом сейчас снимем. Опа. До запчастей. Снимаем защитку. Защитка у нас пластиковая будет. Зравнення моєї руки і 48-ма звезда. Капець, звісно, вона огромна. Болти звздочки хороші. Невирвений як. Бо ми колись з братом поїхали за 40 км від села. І в нього на фортешнику вирвало 4 болта. На 10 вроде в нього були. Ну і що? І тянули. Ось ось що тут прикольно. Ви даже стоїтесь у настойках. Нет, ограничите по бокамлені соус. Руль. Ручка газу. я не буду витягувати, бо поцарапаю ще пластик. Ну то що, жду брата тепер, бо дальше не як самом. Надо підняти на цей пенек, щоб далі колеса поставити, прогрессию промазати, цепок натягнуть і так далі. Ну і вилку же, естественно. Пластик весь поснімав, все що було руль, обтікатель, там, защиту. Та він час приїде, закине моцик і буду далі діти. Чи воно щось на дощ заходить. Щось не знаю, хоч би до вечора зібрати сьогодні. Буде, звісно, класно. А ще ми з ним балакали, то я йому сказав, що заказав 200ку з RDX, то зараз він приїде офігіє. Ну нарешті, то прораб по мотоциклам їде. Так, ну что, прораб по мотоциклу? Кажи, что это будет? Что это за мотик? Сердикс 200? Сердикс, so, наверное, точно нет, потому что там такие тракторные колеса, что я не знаю. <ав regulatecrime> Если угадаешь, что ты им 5 литров бензина заправил. Нормально. Давай, кажи, что за мотик.

Я так и думал, что ты с DX уже с ним. Да, Вот вижу, ты что? меня размешнил. Раз меч... Параднее колесо. И тут это начало даже смазка нормально. Но еще желательно. Да Где ты всему научился, расскажи мне. Ну, а слышите шутки? Слышите. Сейчас я серьезно. Не знаю. Так, надо было хорошо вымыть. Бензином все добро.

Классная пиджака. Давай, взорвем и ничего. Не, не зажимай сильно, потому мало ли. Вот такой лакожер надо принести. Как бицепс. Так чувствуется, что в дробическом. Типа, ну, отбой нормально будет. настоящая она. Вот нас mm -hmm. оно mm -hmm. А mm -hmm. в какую сторону? Четко. Получается, что у вас действительно. Умеете. Могете просто. Вот и все. Дождь начался. Я на систему. Не знаю. Что не, ну ты индеец, я балдю, бамба. ты понимаешь, что, сказал, что лучше брать этот собранный. Так собранный не может не смазать. Ну и не смазал. А его там что надо смазал? Да ты что ты, черт смазать? побери, такое несешь? Я чувствую, блядь. О, красавчик, спасибо. Yeah. на картон упал